мы идем на пляж. Советую приходить пораньше, хотя бы в 6:30. Что тебе выбор на завтрак нравится? Да. Основная территория отеля, где есть лежаки. Формат обеда не совсем обычный. Duas tacos, por favor. Сейчас покажу, как выглядит наш номер. Поэтому учтите этот момент при бронировании. Дают вот такие вот турецкие сладости классные. Какую по счету тарелку ешь? Уже, наверное, 5-ю. Друзья, всем привет! Привет! Сегодня мы вам расскажем об отеле DoubleTree Hilton 5 звезд в Кемере. Единственное, сейчас не сезон, конец марта, и поэтому загрузка в отеле не такая большая. И думаю, что в сезон тут немного все-таки по-другому. Здесь находится кафешка с очень вкусным кофе и различными десертами. Работает она с 9:30 до 10. Привет, толстый котик-кот. Какой ты довольный. Сразу мурлыкаешь. За моей спиной находится круглосуточный бар, в котором можно заказать как алкогольные, так и безалкогольные напитки. Прямо перед отелем расположена спортивная коробка. Там либо играют в футбол, устраивают такие небольшие соревнования, либо в теннис, либо в баскетбол. Конкретно сейчас там рубится в теннис. Сейчас мы идем на пляж, покажем, как там. Набережная, как у отеля Hilton, так и по всему побережью галечная. Довольно-таки крупная галька. Но сейчас, видите, пока никто не купается, потому что температура воды, где-то в районе 17, может, градусов. Мне кажется, это жесть. Да. Ваше впечатление, пожалуйста. Слушай, на самом деле, я думал, будет холоднее. Нормальная вода, можно окунуться. Долго плавать, конечно, не получится, но вполне приемлемо, нормально. Сейчас пойдет Таня заплыв устраивать. Конечно. Давай. Аня не может. Нет, все, может. Ань, ну что, как вода? Не холодно тебе? Мне нет, потому что я не купалась. Сейчас покажем вам, как выглядит завтрак. Он проходит обычно в главном ресторане. Время завтрака с 7 до 10:30. Потом еще есть поздний завтрак, полчаса еще. Советую приходить пораньше, хотя бы в 6:30, чтобы занять очередь, потому что иначе все съедят русские туристы. А что ты обычно на завтрак берешь? Я всегда беру яичницу, в какой бы стране я ни была. Пойдем искать яичницу. Всякие сладости. Неизменно картошка фри. Блинчики. Готовая яичница. Есть омлет, яйца. Различная выпечка. Суп даже есть с утра. Овощи. Ань, ну что набрала там? Я взяла что-то типа круассанчика, потом омлет, блинчик и не знаю, что это такое. Как тебе выбор на завтрак нравится? Да.
Ну, как вы видели, шведский стол сейчас, как и везде, закрыт стеклянными перегородками, и официанты накладывают тебе еду, то, что ты попросишь. Да, и напитки за стол тоже приносят официанты, приносят довольно-таки быстро. Обслуживание, в принципе, довольно хорошее. Как тебе еда? Вкусная? Да. Спасибо. Основная территория отеля, где есть лежаки. Такие вот есть лежаки в воде прям стоят. Есть которые кровати, есть отдельные лежаки. Небольшие горки водные видны. Есть еще крытый бассейн с подогревом, мы его чуть позже покажем. Но сейчас, конечно, места много, потому что отдыхающих не так много. И в сезон, я думаю, могут быть проблемы с доступностью лежаков. Ты как считаешь, Ань? Не знаю, думаю, что всем всего хватит. Тут не так много номеров в отеле, 375. А лежаков сколько? Не считала. Надо посчитать. Минус не сезона в том, что в отеле практически отсутствует анимация. Она есть, но в совсем минимальном количестве. Вечером живая музыка играет, днем есть спортивные какие-то занятия. Помимо открытого бассейна, здесь также есть еще и крытый бассейн. Он небольшой, но вода там действительно теплая. А вот в этом, который открытый, там вода, мне кажется, холоднее даже, чем в море. Формат обеда не совсем обычный. Тут на территории стоят всякие разные машинки, и в них кухни разных народов мира. И ты туда подходишь и заказываешь, что ты будешь кушать. Вот здесь, например, кебабы делают турецкие. Заказали кебабов. Сейчас вот здесь вот что еще есть? Бургеры. Hello. Бургеры. Что еще здесь? Картошка фри. Там вот в том зеленом автобусе вафли бельгийские делают. Здесь мексиканская кухня в черном автобусике. Что-нибудь будем буррито заказывать? Да, такс. Такосы. Buenos días. Dos tacos, por favor. Ань, как тебе мой испанский? Вообще перфекто. Так, вот здесь вот сэндвичи у нас, а здесь роллы и китайская лапша. Китайскую лапшу закажем. Всю еду в этих фургончиках готовят прямо при тебе. Ну, единственное, роллы уже готовые берешь. А вот, например, лапшу будут делать прям при мне очень здорово, вкусно делают. Также линия раздачи с локальной кухни. Шаурма, всякие тоже закуски. Единственное, плохо, что все закрыто и под стеклом не видно. То есть ты берешь, но я возьму себе, наверное, мясо. Give me please meat. Enough, thank you. And sauce. Thank you very much. Ну, как я сказал, вся прелесть обеда заключается в том, что можно попробовать кухню разных народов мира. То есть взяли вон и кебаб турецкий, и мясо по-турецки, и японскую лапшу, и такосы мексиканские. В общем, классно, да? Один из самых главных недостатков обеда заключается в том, что после него очень тяжело выйти из-за стола, так как хочется попробовать все блюда, все довольно вкусные, и ты не можешь остановиться. А с моей стороны недостаток в том, что обед — это все-таки фастфуд формат. Хочется более здоровой пищи. Сейчас покажу, как выглядит наш номер. Он довольно-таки просторный, комфортабельный. Здесь
кровать. Есть большой телевизор. Холодильник с мини-баром бесплатным. Кола, пиво, вода. Все есть. Также есть чай, кофе. Это ванна с туалетом. Душ. Раковина. Ну и, конечно же, балкон с шикарным видом. У нас номер Sea-View. И отсюда открывается вот такой вот чудесный просто вид. Да, учтите, что вот этот номер Sea-View, если будете брать не Sea-View, то, возможно, у вас окна будут выходить на парковку. Также есть еще промо-рум. А промо-рум, они находятся практически на цокольном этаже вровень с землей. Поэтому учтите этот момент при бронировании. Помимо основного бара и спортбара, на территории есть еще два заведения, где наливают различные напитки ближе к пляжу. Сейчас покажем их тоже. Один из баров расположен рядом со сценой, прямо где вот проходит анимация. Еще в отеле есть пивной бар, который работает с 10 до 6, с шикарной террасой и с видом на море. На цокольном этаже есть еще одна кафешка, где можно попить кофе. Такой небольшой спортзал здесь есть. С беговыми дорожками, с великами. Зона свободных весов. Посещать эту комнату крайне рекомендую после таких плотных обедов и ужинов. Также спа есть тут. На цокольном этаже есть еще один паб, который работает с 9 до 0. Спортбар. Персонал отеля практически весь говорит по-русски. Ну, не свободно, но основные фразы знает. Иногда даже лучше, чем английский. Поэтому можете не бояться языкового барьера. Уже нужно приходить тоже первыми, иначе ничего не останется. Это все неправда. У нас никого вообще нет. Только обслуживающий персонал. Так, на ужин тоже довольно-таки много вкусностей, сладостей различных. И что ключевое, на ужин подают вот такие вот турецкие сладости классные, которые в магазинах стоят довольно-таки дорого, поэтому крайне советую их пробовать. Да, Аня? Да, я их очень люблю. И я тоже. Сегодня вот на ужин курочка. Иногда дают утку и мясо. Тут готовят пасту. Есть пельмени, тесто. Здесь вот есть рыбка сибас каждый вечер. Stewed chicken. Что такое stewed chicken? О, окей. И есть вот такая вот курочка классная, KFC. Ань, тебе что больше всего нравится здесь из еды? Мне кажется, все вкусное. Ну, в общем, на самом деле выбор еды довольно-таки большой, и каждый найдет себе что-то по вкусу. Если вегетарианец, вы тоже довольно-таки много овощных блюд здесь есть. Из курицы, из мяса, из рыбы. Единственное, что нет вот всяких морских деликатесов, типа лобстеров, омаров, крабов, креветок. Ну, нет. Какую по счету тарелку ешь? Я, как всегда, первый. А вот владелец этого видео уже, наверное, 5-ю съедает. И причем он придет сюда еще не раз.
за ужин. Ань, ну что, раскрой секрет для наших подписчиков, как похудеть, обжираясь на ночь. Нужно купить абонемент в спортзал. Поможет? И просто после отпуска обязательно туда ходить. Ну, хотя бы 2 раза в неделю, как делаю я. Сейчас мы находимся в одном из баров, который работает вечером. Здесь открывается живописный вид на море и на все побережье. Ну что мы вам хотим сказать про отель DoubleTree Hilton 5 звезд в Кемере. В целом отель нам понравился. Понравился хороший качественный ремонт, приятные номера. Понравилось разнообразие импортного алкоголя, который тебе приносят официанты. Понравился довольно-таки высокий уровень сервиса. Например, ту же самую ортопедическую подушку, которую я попросил, мне принесли буквально там через 20 минут. Из минусов хочу отметить то, что здесь небольшая территория, такая скудная анимация, хотя, возможно, в сезон она будет более интересная и насыщенная. Ну и формат обеда в качестве фастфуда также, наверное, не всем подойдет. Ну, в целом, вне сезона рекомендуем посетить, я думаю, останетесь довольны. Так что давайте, если вам понравился ролик, обязательно поставьте нам лайк, подпишитесь на наш канал и смотрите наши другие ролики про Турцию, про Стамбул, про экскурсии в Кемере. Все, всем пока! Пока!